Молитва о том, как увидеть Бога, которого не видишь. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Кто говорит, я смиряюсь перед Богом, а перед ближним своим не смиряется, тот лжец. Ибо не умеющий смиряться перед ближним, которого видит, как может смириться перед Богом, которого не видит? Кто говорит, я слышу Бога, а ближних своих не научился слышать, тот лжец. Ибо не умеющий слышать ближних, которых видит, как может слышать Бога, которого не видит? Кто говорит, я доверяю Богу, а ближнему своему не доверяю, тот лжец. Ибо не научившийся доверять ближнему своему, которого видит, как может доверять Богу, которого не видит? Кто говорит, я благодарен Богу, а ближних своих не научился благодарить, тот лжец. Ибо не научившийся благодарить ближних своих, которых видит, как может благодарить Бога, которого не видит? Кто говорит, я искренен с Богом, и при этом ни с кем из людей не может быть искренним, тот лжец, ибо не умеющий быть искренним с ближним, которого видит, как может быть искренним с Богом, которого не видит? Кто говорит, я верен Богу, а никому из людей не стал верным, тот лжец. Ибо не ставший верным хотя бы одному человеку, которого может видеть, как может быть верным Богу, которого не видит.